Привет, дорогие друзья и подписчики! Сегодня мы рассмотрим проблему про Peugeot 3008 с посторонним звуком. Посторонний звук в районе навесного оборудования. Причин там несколько. Одна из них — это ролик водяного насоса на холодную, он очень неприятный звук может издавать, если он изношен. А вторая причина — это цепь ГРМ. Из-за недостаточного уровня масла, либо отсутствия частой замены, либо неправильного обслуживания автомобиля, а также вследствие износа данной цепи. Если у вас есть такие проблемы, то мы с радостью готовы вам помочь. Обращайтесь к нам, мы всегда на связи.